Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Srimad Bhagavatam, first canto, chapter 16, text 16. Шримад Бхагаватам, первая песнь, 16 глава, 16 текст. Saratya Barashada Sevana Sakya Dotya Virashananugamana Stavana Pranaman Snigdeshu Pandushu Jagat Pranatim Cha Vishnu Bhaktim Karoti Nirpatis Janarabhinde Saratya prasada sevna sakya dotya Virasananugamana stavana pranaman Snigdeshu pandeshu jagat panatim cha Vishnor Bhaktim karoti nirpati charna ravinde Saratya prasada sevna sakya dotya Virasanugamana stavana pranaman Snigdeshu pandeshu jagat panatim cha Vishnor Bhaktim karoti nirpati charna ravinde Принятие роли колесничего. Парашада. Принятие роли возглавляющего жертвоприношение Раджасую. Савана. Погружение ума в постоянное служение Господу. Сакья. Размышление о Господе как о друге. Даутья. Принятие роли посланника. Вирасана. Принятие поста ночного стража с обнаженным мечом. Анугамана. Следуя по стопам. Ставана. Вознося молитвы. Пранаман. Выражая почтение. Снигдашу. Им, кто был столь покорен воле Господа. Пандушу. Сыновьям Панду. Джагат. Вселенский. Пранатим. Тот, кому повинуются. Ча. И. Вишну. Вишну. Бхактим. Преданность. Карати. Делает. Нрипати. Царь. Чарана Равинда. Его лотосным стопам. Махараджа Парикшит слышал, что по своей беспричинной милости Господь Кришна, Вишну, которому повинуются все, всячески служил послушным сыновьям Панду, принимая на себя обязанности то их колесничего, то главы собрания, то посланника, то друга, то ночного стража и прочего, в зависимости от желания Пандавов, повинуясь им как слуга и выражая им почтение как младший по возрасту. Когда Махарадж Парикшит слышал об этом, его переполняла преданность лотосным стопам Господа. Для таких чистых преданных, как Пандавы,
Господь Кришна есть все. Он был для них верховным Господом, духовным учителем, божеством, которому они поклонялись, проводником, колесничим, другом, слугой, посланником и всем, что только они могли себе представить. И Господь, в свою очередь, отвечал взаимностью на чувства пандавов. Как чистый преданный Господа, Махараджа Парикшит мог по достоинству оценить то, как Господь отвечал трансцендентной взаимностью на чувства своих преданных. Это заставляло его самого погружаться в экстаз взаимоотношений с Господом. Просто оценив по достоинству то, как Господь относится к своим чистым преданным, можно обрести спасение. Отношения Господа с его преданными выглядят обычными человеческими отношениями. Но тот, кто по-настоящему понял их, сразу становится достоин вернуться домой обратно к Богу. Пандавы были так послушны воле Господа, что могли пожертвовать на служение Ему сколько угодно энергии. И благодаря такой беспримесной решимости они могли снискать милость Господа в любой форме, в какой бы ни пожелали. Prasada sevna sakya dautya virasanugamana sthavana pranaman snigdeshu pandeshu jagatpanathim cha vishnur bhaktim karoti narpati charnarabende. So, we see in this verse that as Parikshit Maharaj was traveling all over the globe, he heard from people about the wonderful reciprocation that was executed between the Lord and the Pandavas. И вот из этого стиха мы видим, что когда Махарадж Парикшит путешествовал по всему земному шару, он слышал от людей о том, какие взаимоотношения были у Господа с пандавами. These days, when the head of state, these days all over the world, in every country, no head of state can command loyalty from all the citizens. В наши дни уже никакой глава правительства не может требовать послушности от своих граждан. But because Parikshit Maharaj was a great devotee of the Lord, a descendant of the Pandavas, he was respected and honored all over his kingdom. Но поскольку Махарадж Парикшит был великим преданным Господа, то его почитали граждане по всему царству. So in this verse, various pastimes that the Lord performed with the Pandavas are being mentioned. Итак, в этой главе упоминаются, в этом стихе упоминаются различные игры, происходившие между Господом и его преданными. It is being explained that the Lord served the Pandavas by becoming their chariot driver, messenger, friend, night watchman. In other words, the Lord performed various functions by which he served the Pandavas rather than taking service from them. Здесь упоминается, что Господь исполнял обязанности то колесничего, то посланника, то ночного стража пандавов. И различными другими способами служил им, вместо того, чтобы принимать у них служение. In the Nectar of Devotion, Rupa Goswami has listed various characteristics of devotional service, one of which is that devotional service is very rarely achieved. В «Нектаре преданности» Шрила Рупа Госвами перечисляет различные признаки, характеристики чистого преданного служения, одно из которых таково, что чистое преданное служение достичь очень трудно, очень редко достижимо. Because through the process of bhakti, one is able to capture the Lord. Otherwise, to capture the Lord is impossible. Потому что с помощью метода бхакти можно, так сказать, достичь Господа, покорить Господа, а иначе это невозможно. Rupa Goswami has explained that the Lord will even award mukti, but very rarely he awards bhakti, because bhakti is the weapon by which the Lord can be captured. Шрила Рупа Госвами объясняет, что Господь очень легко дает мукти, но очень редко кому Он дает бхакти, потому что бхакти — это то оружие, с помощью которого можно покорить самого Господа. So this is the unique relationship between the Lord and his devotee. The devotee is always anxious to serve the Lord, but the Lord is also anxious to serve the devotee.
В этом заключается особенность взаимоотношений между Господом и Его преданными. Преданный всегда стремится служить Господу, а Господь, в свою очередь, всегда стремится служить преданному. The Pandavas were unalloyed devotees of the Lord, and the Lord appeared as their cousin. Пандавы были чистыми, беспримесными преданными Господа, и Господь явился как их кузен, двоюродный брат. And when the Lord was present, He acted just like a normal human being. For example, when Bhismadev was leaving his body, all the Pandavas went over there, and Lord Krishna, along with Yudhishthira, offered obeisances to the dying Bhismadev. Когда Господь присутствовал здесь, Он вел себя совершенно так же, как обычный человек. К примеру, когда Бхишмадев уже собирался покидать тело, Господь Кришна навестил его вместе с Махараджем Юдхиштира и предложил ему поклоны так же, как другие младшие члены семьи. In the first chapter of the Bhagavad Gita we see that when Arjuna was being asked to participate in the battle, he asked Arjuna, please place my chariot in the midst of the two armies so that I can see who the assembled warriors are. Из первой главы Бхагавад-гиты мы видим, что перед началом битвы на Курукшетре Арджуна просит Господа поставить его колесницу между двумя армиями, чтобы тот мог увидеть, с кем ему предстоит сражаться. So just imagine, the Supreme Personality of Godhead became the chariot driver of his friend and devotee Arjuna. Представьте себе, Верховная Личность Бога стала колесничем своего друга и преданного Арджуны. When the Pandavas returned from exile, they asked Duryodhana to return their kingdom, which he refused. Когда пандавы вернулись с ссылки, они попросили Дурьодхана вернуть им царство, на что Дурьодхан ответил отрицательно. Then the Pandavas told him, okay, you don't want to return our whole kingdom, just give us 5 villages, one for each brother. Тогда пандавы сказали, ну ладно, если ты не хочешь вернуть нам все царство, то верни хоть 5 деревень, по одной для каждого из нас, братьев. When this was also turned down, then the Lord personally went as a messenger to Duryodhana, begging him begging him to cooperate with the Pandavas. But it was only when Duryodhana refused to even pay attention to the message of the Lord, the battle eventually took place. Но когда Дурьодхана отказался и это исполнить, тогда сам Господь Кришна пошел к нему просить о том, чтобы Дурьодхана исполнил хоть эту просьбу пандавов. И лишь тогда, когда Дурьодхана вообще отказался слушаться, лишь тогда, произошла вот эта битва на Курукшетре. So one who understands the greatness of God understands that in order to please his devotee, the Lord also becomes a servant of the devotee. Так, тот, кто понимает величие Господа, понимает и то, что преданный, то есть, что Господь, желая удовлетворить своего преданного, становится его слугой. So this is the unique transcendental relationship between the Lord and his devotee. В этом заключается особенность трансцендентных взаимоотношений Господа с его преданными. So Parikshit Maharaj, as he was traveling and hearing from the citizens in the various kingdoms about the wonderful activities that the Lord had performed, by hearing these activities, he became more and more attached to the Supreme Lord. Итак, когда Махарадж Парикшит путешествовал по различным частям своего царства, слышал рассказы различных, то есть граждан об этих деяниях Господа, в нем все больше и больше усиливалась привязанность к лотосным стопам Господа. In material existence, when you hear of something once, twice, thrice, you get tired, and then you want to hear of something fresh. But the nature of spiritual topics is such that the more you hear, the more you feel like hearing, and there's no question of ever getting tired. В материальном существовании, если вы слышите о чем-нибудь 2-3 раза, вам уже надоедает и хочется чего-нибудь другого. Но слушание духовных тем
все время свежо, и чем больше вы слушаете, тем больше хочется слушать. So the devotee is always anxious to hear, just like Parikshit Maharaj. Parikshit Maharaj was fasting to death, but even though he was fasting, both from food and water, in the 10th canto of the Bhagavatam, he requests Shukadeva Goswami to describe to him further the glories of the Lord, because he was deriving such great pleasure in hearing the glories of the Lord that he wanted more and more explanations. В точности так же и Махарадж Парикшит, он не ел ничего не пил, и уже был, можно сказать, при смерти от этого. Но тем не менее, в Шримад Бхагаватам описывается, что он постоянно просил Шукадеву Госвами рассказывать все больше и больше о Господе. Он так желал слушать об этом. Ye yathamam prapadayante. Krishna clearly states in the Bhagavad Gita that all of them as they surrender to me, I will reward them accordingly. In other words, Krishna reciprocates in proportion to a degree of surrender. И так как Кришна говорит в Бхагавад-гите, он воздает каждому в зависимости от степени его преданности ему. Иными словами, Кришна отвечает взаимностью на наши, в зависимости от степени наших усилий, направленных на служение ему. Because the Pandavas are completely surrendered to the Lord, because they knew nothing except the Supreme Lord, the Lord also acted in various capacities, always to save the Pandavas. Поскольку пандавы были полностью преданы Господу и всегда служили Ему, то и Господь различными способами старался удовлетворить пандавов, служить им. When Bhismadev was getting ready to leave the planet, Yudhishthira and his brothers and the Lord were all assembled at his bedside. Когда Бхишмадев уже собирался оставить эту планету, Юдхиштира Махарадж, все его братья и Господь, они собрались у его смертного одра. Bhismadev was recalling how the Lord was protected from the most difficult, how the Pandavas were protected from the most difficult situations by the Lord and religion. So, if one is surrendered to the Lord, then the Lord and the principles of religion come to one's rescue. И Бхишмадева вспоминал, как пандавов постоянно в самых трудных ситуациях защищал Господь и религиозность. Защищали Господь и религиозность. И так для тех, кто предан Господу, те, кто преданы Господу, всегда находятся под покровительством Господа и религиозных принципов. Они всегда спасают его. Chaitanya Mahaprabhu was on a tour of southern India, and he was coming out of one of the temples in southern India when he saw that a man had a Bhagavad Gita in front of him, and he was crying, and there was a huge crowd of people gathered around him, laughing. Когда Господь Чайтанья путешествовал по Южной Индии, выходя из одного из храмов, он увидел, что там сидит человек, который держит Бхагавад-гиту и плачет, а перед ним толпа смеется над ним. So when Chaitanya Mahaprabhu saw this huge crowd laughing, he went inside to find out what the reason was. And then he saw there was an uneducated man sitting down with the Bhagavad Gita that he was holding upside down, and he was just crying. Так Господь Чайтанья, когда увидел эту смеющуюся толпу, он захотел узнать, что там творится, и подошел поближе. Тогда он увидел, что этот человек неграмотный, он держит Бхагавад-гиту вверх ногами, то есть вверх, так сказать, да, и все плачет. So Chaitanya Mahaprabhu asked this man, why was he crying? So the man said that his spiritual master had instructed him to read one chapter of the Bhagavad Gita every day, but being uneducated, he is unable to read. Тогда Господь Чайтанья Махапрабху спросил у него, почему он плачет, и он ответил, что его духовный учитель велел ему читать по главе Бхагавад-гиты каждый день, но он не способен это сделать, потому что он безграмотен. But he said, still, what is the need to cry? And then the devotee said, when I see that Krishna, the Supreme Lord, is driving the chariot of his devotee Arjuna, my heart cries at seeing the humility that God is displaying.
Но Господь Чайтанья все же наставил, так чего ж тут плакать? И тогда этот преданный ответил, что как только я вижу Господа Кришну, водящего колесницу своего преданного Арджуны, мое сердце буквально сжимается от такого смирения, проявленного Господом. Поэтому я плачу. Then Chaitanya Mahaprabhu embraced his devotee and said, "You have really understood the Bhagavad Gita." Тогда Господь Чайтанья обнял этого преданного и сказал ему, что ты на самом деле постиг Бхагавад-гиту. Another great devotee of the Lord, Madhavendra Puri, he had just completed his parikrama of the Govardhan, and he was tired, and he was resting underneath a tree. Другой великий преданный Господа Мадхавендра Пури, только что, когда он закончил парикраму Говардханы, он устал и остановился отдохнуть под деревом. A young, beautiful village boy, cowherd boy, came over there and brought him some milk. Тогда там появился молодой прекрасный пастушок из деревни, принес ему немножко молока. Madhavendra Puri was surprised. How did this cowherd boy know that he was hungry? Мадхавендра Пури удивился, откуда этот пастушок узнал, что он голоден. The cowherd boy said that some ladies who had come to take water from the well noticed that he was resting underneath the tree, so they requested him to bring this milk to him. Мальчик ответил, что женщины из деревни, которые ходили за водой к колодцу, они заметили, что он устал отдыхает под деревом, и послали его, мальчика, чтобы он принес молока. And later on, when he had a dream in the night, he realized that cowherd boy was none else but Krishna, the Supreme Personality of Godhead. Ночью, во время сна, он понял, что этот пастушок был никто иной, как Верховная Личность Бога. But Krishna disguised himself as an ordinary cowherd boy to serve his devotee, and he brought milk for him. Однако Кришна, так сказать, прикинулся простым пастушком и принес молоко своему преданному, просто чтобы служить ему. Rupa and Sanatan were living underneath a different tree in Vrindavan every day. Рупа и Санатана Госвами жили во Вриндаване и каждую ночь ночевали под другим деревом. They were eating very simple prasad, dry chapati and salt. Они ели очень простой прасад, просто сухие чапати с солью. One day Rupa Goswami had gone out on pilgrimage and Sanatan was alone at home, was alone underneath the tree. Однажды Рупа Госвами ушел на паломничество, а Санатана Госвами остался один под деревом. A very beautiful young girl came with different varieties of foodstuff that she offered to Sanatan Goswami. И в это время появилась молодая прекрасная девушка, которая принесла всевозможные яства и предложила их Санатану Госвами. So when Rupa Goswami returned to take prasad along with his brother Sanatan, he saw that there was so much variety of foodstuff present over there. Когда Рупа Госвами вернулся, чтобы принять прасад вместе со своим братом, он увидел, что там такое множество всяких блюд. So he said, where did he get all this food stuff from? Usually we just have dried chapatis and salt. Where did he get this rich variety of food stuff from? Он спросил, откуда у тебя такое многообразие различных блюд? Откуда ты это все достал? Обычно ведь у нас бывают только сухие чапати с солью. He said, a very beautiful young girl had come and she offered this variety of food stuff for us to consume. Тот ответил, что пришла прекрасная девушка, и она предложила нам вот эти все прекрасные блюда. To which Rupa Goswami said, this young girl was Srimati Radharani, who disguised herself as a young girl. Why did you take service from Radharani? And he chastised his brother for having accepted this food stuff from her. Тогда Рупа Госвами сказал, что эта молодая девушка была Радхарани, переодетая Радхарани, и он стал ругать своего брата за то, что он принял служение от нее. So these are just some examples. There are many more examples that we could cite. But the point that is being made is this, that the Lord is anxious to serve the unalloyed devotee, even though the devotee doesn't want the Lord to serve him. И таких примеров есть куда больше, но вот хотя бы из этих примеров мы уже можем видеть, что
Господь всегда стремится служить своему чистому преданному, хотя преданный не хочет принимать служение от него. The devotee is anxious to sacrifice everything for the Lord, and therefore the Lord told the Rasa Muni that my devotees are so dear to me that they reside in my heart and I reside in their heart. Преданные всегда готовы пожертвовать всем ради служения Господу, и поэтому Господь сказал Дурасе Муни, что преданные всегда находятся в моем сердце, а я в их сердцах. Therefore, Queen Kunti has very nicely prayed to the Lord, Namase Purusham Twadam Ishwaram Prakate Param Alaksham Sarva Bhutanam Antir Bahir Avastitham. She says, my dear Lord, I am offering my obeisances unto you because you are residing both within and outside everything, and you are the cause of all causes. Поэтому царица Кунти предлагала Господу вот эти молитвы, в которых говорится, что «Мой дорогой Господь, ты находишься как внутри, так и вовне всего сущего, и ты являешься причиной всех причин». So, the Supreme Personality of Godhead can be captured but only by the process of bhakti. Therefore, in the Vedic scriptures, it is said, Atha Shri Krishna Namadina Bhaved Graham Indriyahi Sevo Mukhe Hi Jiva Do Swayam Eva Sparati Yadaha, which means that if we try to understand the Lord by one's material senses, one will be baffled. But if one takes to the seva, Sevo Mukhe Hi Jiva Do, if one takes to the path of devotion, then he can understand the Lord. И поэтому, итак, Господа можно покорить, но покорить его можно только посредством бхакти. Поэтому в шастрах есть вот этот стих, в котором говорится, что тот, кто пытается постичь Господа с помощью своих грубых материальных чувств, его постигнет неудача. Однако Господа можно постичь, но посредством севы, то есть служения Ему. So this path of bhakti yoga is the path of devotion to the Lord. And in this path, one learns the technique of offering the mind and the senses in service to the Lord. And as the mind and the senses are offered in service to the Lord, the purification begins. Итак, путь бхакти-йоги – это путь преданного служения Господу. И на этом пути человек учится вот этой технике, этой методике, как занимать в служении Господу свой ум и свои чувства. И когда ум и чувства заняты служением, они начинают очищаться. It is said, Sarvapadi vinirmuktam tatparvena nirmalam rishikina sevana bhaktir uchate. It is said in the Narada Pancharatna that by utilizing the senses in service of Rishikesha, the owner of the senses, one becomes free from the various designations and thus develops love of God. В Нарада Панчаратре, в частности, вот есть вот этот стих, в котором говорится, что когда все чувства, когда человек занимает свои чувства преданным служением Ришикеше, хозяину чувств, то он освобождается от всех обозначений и развивает любовь к Богу. Generally, people take to dharma, religion, for the purpose of realizing their different material desires. Обычно люди относятся, то есть воспринимают религию, дхарму, как средство для достижения, для реализации различных материальных желаний. Dharma, artha, kama, moksha. As a result of the following some religious principles, they want artha, economic wealth. And they want economic wealth because economic wealth is a medium to sense enjoyment. And once they've had enough sense enjoyment and they're still not satisfied, then they want to become liberated, moksha. Обычно посредством дхармы они хотят достичь артхи, то есть экономических благ, а экономические блага им нужны для того, чтобы достичь камы, то есть удовлетворения чувств. Но когда в конце концов они не удовлетворяются этим процессом наслаждения чувств, тогда они стремятся к мокше, освобождению. However, by taking to dharma for the purpose of material goals, this relationship with the Lord cannot be realized. Однако, если мы относимся к дхарме как к средству достижения реализации материальных желаний, то тогда посредством
дхармой невозможно восстановить эти любовные взаимоотношения с Господом. This unique relationship with the Lord can only be realized if one takes to the path of unalloyed devotion. Эти совершенно уникальные взаимоотношения с Господом можно восстановить лишь тогда, когда встаешь на путь бхакти, преданного служения, чистого преданного служения Господу. What is the difference between unalloyed devotion and devotion? Какая разница между чистой беспримесной преданностью и просто преданностью? Rupa Goswami has explained in Bhakti Rasamrita Sindhu, Anya Vilasita Sunyam Jnana Karmadya Narvatam Anukalena Krishna Silalem Bhaktir Uttama. Rupa Goswami explains that on the path of pure devotion, one has absolutely no desire but the desire to serve the Lord. Шрила Рупа Госвами в Бхакти Расамрита Синдху дает вот это определение, в котором говорится, что так сказать, на пути чистого преданного служения преданный не желает ничего, кроме удовлетворения Господа. He says, I don't want to merge into the impersonal process or have any yogic siddhis. All I want is the opportunity to serve you. Такой преданный говорит, что я ничего не хочу, ни слиться с имперсональным брахманом, ни достичь каких-то йогических ситхи. Все, чего я хочу, это служить тебе. This mood of pure devotion has also been exemplified by Chaitanya Mahaprabhu. Chaitanya Mahaprabhu instructed his disciples to write volumes of books. Rupa Goswami wrote volumes of books. Jiva Goswami wrote volumes of books. But he himself left behind only 8 verses. Образец, так сказать, такой вот чистой преданности, такого духа чистой преданности на своем примере показал нам и Господь Чайтанья. Он указывал своим последователям писать книги, и они написали множество книг. Шрила Рупа Госвами, Шрила Джива Госвами написали множество томов, однако сам Господь Чайтанья оставил всего лишь 8 стихов. So Chaitanya Mahaprabhu said, My dear Lord, you can even trample me to death, but you shall always remain my worshipper, Lord, unconditionally. И в одном из этих стихов Господь Чайтанья сказал, что «Мой дорогой Господь, ты можешь сокрушить меня, так сказать, затоптать меня до смерти, но тем не менее ты безусловно останешься моим почитаемым Господом». Chaitanya Mahaprabhu has also said, Nadhanam janajanam na sundaram kavitam va jagadisha kamaye mama janmani janmeshware bhavtat bhakti raitu kityai. My dear Lord, I don't want materialistic followers or women or wealth. All I want is the opportunity to serve you birth after birth. Господь Чайтанья вот в другом стихе сказал, что «Мой дорогой Господь, я ничего не хочу, ни материалистических последователей, ни женщин, ни богатств. Все, что я хочу, это служить, беспричинного служения Тебе, рождение за рождением». Vyasadeva, even after having compiled the vast Vedic literature, was still feeling despondent, and later it was analyzed by Narada Muni, his spiritual master, that the cause of his unhappiness was that the process of pure bhakti was not explained. Шрила Вьясадева, когда он составил все ведические писания, тем не менее чувствовал себя удрученным. И позднее Нарада Муни, его духовный учитель, проанализировав ситуацию, решил, что он испытывает это неудовольствие, потому что не объяснил процесса чистого преданного служения. Therefore, in the Bhagavatam it is said, Save punsam paro dharma yato bhakti adhokshaje ahituke prathiyata yatma suprasidati. That is, the self can only be satisfied when one engages in paro dharma, pure devotion. Именно поэтому в Бхагаватам говорится, вот в этом стихе из Бхагаватам говорится, что душу можно удовлетворить только тогда, когда занимаешься паро дharma, то есть чистым преданным служением. And the Bhagavatam further explains, Vasudeva Bhagavati Bhakti Yoga Prayojitaha Janyatya Viragyam Jnanam Chayadhaikvakam. That is, by rendering devotional service, one develops causeless knowledge and detachment. И далее в Бхагаватам говорится, есть этот стих, в котором говорится, что просто исполняя преданное служение Всевышнему Господу, беспричинно развивается знание и отречение от этого мира. So, causeless knowledge and detachment. In other words,
The first step is the cultivation of knowledge. And once you have knowledge, only then can detachment develop. Because unless detachment develops, one cannot get attached to the Supreme Lord. Итак, беспричинное знание и отречение от этого мира. Первым шагом является знание, потому что и потом следует отречение, потому что не отрекшись от этого мира, невозможно обрести привязанность. То есть без отречения от этого мира невозможно обрести привязанность к лотосным стопам Господа. So somehow or the other, we have to mold our lives in such a manner that we get attached to Krishna. Whether one is a brahmachari or a sannyasi or a grihastha living at home and doing some job, we have to examine how can we get attached to Krishna and the process of bhakti. Итак, каким-то образом мы должны формировать свою жизнь так, чтобы мы привязались к Господу, независимо от того, кто мы, брахмачари, саньяси или грихаста, который живет дома и занимается там какой-то работой. Тем не менее, мы должны искать способ развить свою привязанность к Господу. This detachment becomes feasible by spiritual association and by the execution of devotional principles. И как обрести отречение от этого мира. И это отречение можно обрести благодаря общению со святыми личностями и исполнением преданного служения. Just like Narada Muni, when he was asked by Vyasadeva how he had obtained this very exalted position, Narada Muni explained how in his previous birth he had the fortune of associating with great sages, eating the remnants of foods left by them, hearing them give sermons, and then he developed such detachment that even when his mother died, he was not at all disturbed, but he just used this opportunity to further depend on the Lord. Итак, когда Шрила Вьясадева спросил Нарада Муни, как он достиг такого возвышенного положения, то Нарада Муни ответил, что в своей предыдущей жизни у него была возможность общаться с возвышенными чистыми преданными. И он настолько погрузился в служение им, в слушании их бесед, что когда его мать умерла, и он остался один, то он остался совершенно непоколебим в служении. So this process of devotional service is so powerful that anybody who comes in contact with this process is going to get the spiritual benefit. Итак, этот процесс преданного служения настолько могущественен, что любой, кто приходит в соприкосновение с ним, получает духовную пользу. Knowingly or unknowingly, just like anybody who places his hand in the fire gets his hand burnt. Similarly, knowingly or unknowingly, anybody who chants or executes the process of bhakti, it gets the spiritual benefit. Сознательно или несознательно, подобно тому, как если вы сознательно или несознательно суете руку в огонь, а огонь вас обожжет, также и независимо от того, сознательно или несознательно вы практикуете метод бхакти-йоги, вы все равно получите духовное благо. So the devotee of the Lord has the firm conviction that my Lord will always protect me. Итак, у преданного Господа очень сильная уверенность в том, что Господь всегда его защитит. Rupa Goswami has explained that hoping against hope, the devotee has the full confidence that my Lord will always protect me. Шрила Рупа Госвами объяснял, что преданный постоянно надеется и на то, что Господь защитит его, и он совершенно уверен в этом. Therefore the devotee recognizes Ekala Ishwar Krishna Arsa Bhrataya. That Krishna is the only master and all other are subordinate, his servants. Поэтому преданный понимает, что только Господь Кришна является, так сказать, хозяином, господином, а все остальные — это его подчиненные слуги. So in the material world, people have so many masters, but devotees only have one master. And by executing that one master's instructions, they become fully satisfied. В материальном мире у людей так много разных хозяев, господинов, но у преданных только один
хозяин, один господин. И исполняя указания этого господина, преданные находят полное удовлетворение, полное счастье. So one should take to the process of devotional service with complete conviction. In the translation it is said that because Parikshit Maharaj was hearing these pastimes with great devotion, he became very attached to the Lord. So we have to hear the pastimes of the Lord with great devotion and determination. Итак, нужно заниматься этим методом бхакти-йоги, нужно с великой решимостью. И как вот здесь говорится, в этом стихе, поскольку Махарадж Парикшит слушал эти рассказы с великой преданностью, то его привязанность к лотосным стопам Господа все усиливалась. Подобно этому и мы должны слушать рассказы Господа с великой преданностью. Rupa Goswami has stated, Utsaha nishtaya dharya tat karma pravartanat sangatyage sato vrete. He has listed 6 factors as a result of which one can develop love of God. Шрила Рупа Госвами перечислял 6 факторов, с помощью которых можно развить любовь к Богу. First, of course, is Utsaha, which means determination, which means enthusiasm. One should be enthusiastic to serve in all conditions. Первый из них – это энтузиазм. Нужно всегда испытывать энтузиазм к служению в любых обстоятельствах. Then one should be determined, nishtayat. And Prabhupada in the Bhagavad Gita gives the example of the sparrow that had her eggs stolen by the ocean, but she was determined to dry up the ocean to get her children back, and how the ocean returned the eggs because of her determination. Следующий фактор – это решимость, необходимая решимость, как Шрила Прабхупада приводит в этом примере Бхагавад-гите. Пример воробья, который потерял, то есть яйца которого снес океан, и воробей был решительно настроен выпить этот океан. И вследствие того океан вернул ему яйца. Так что нужна вот такая решимость. Then there has to be patience, dharyat. It's not that now we've taken to the process of devotional service, you should think that Krishna is going to come and speak to you or serve you the way he served Arjuna or the way he served the Goswamis. Следующий фактор, следующее качество – это терпение. Вы не должны думать, что теперь вот я уже взялся за процесс преданного служения, значит, Кришна сейчас появится мне и будет мне служить, как он служил Пандавам или там Госвами. Many times people take to the process of bhakti, they begin to chant, and after some time they say, oh, why isn't Krishna coming and talking to me? Why is this difficulty happening to me? In other words, they lack patience. Часто бывает, что люди берутся вот за процесс бхакти, за повторение мантры, и потом говорят, через какое-то время говорят, ну почему же ко мне Кришна не приходит и не разговаривает со мной? Почему мне так не везет? Почему у меня такие проблемы? Иными словами, им не хватает терпения. Tat-tat karma pravartanat. Follow the rules and regulations that have been established by the great acharyas. Затем нужно следовать всем правилам и предписаниям, установленным великими ачарьями. We don't speculate on the process of advancement because the philosophy has been clearly stated by Vyasadeva and explained by his successors. Мы не спекулируем по поводу того, как достичь прогресса, потому что путь достижения этого прогресса, совершенства ясно установлен Вьясадевой и его последователями и другими ачарьями. Sangatyaги, give up the association of non-devotees. Затем сангатьяги, отказаться от общения с непреданными. In other words, we associate with non-devotees only for the purpose of enlightening them, but not being influenced by them. Иными словами, мы общаемся с непреданными только с целью просветить их, но ни в коем случае не для того, чтобы попасть под их влияние. Non-devotees, but you associate with them not to be influenced by them, but rather to influence them. Как, например, если вы идете распространять книги, то вам приходится общаться с непреданными, но вы общаетесь с ними не для того, чтобы попасть под их влияние, а наоборот, для того, чтобы оказать влияние на них. And satovrete, follow the great acharyas, follow the example set by the great sadhus.
И следующий фактор, следующее качество – это следование великим ачарьям, то есть тому примеру, который установлен великими садху. In the purport, Prabhupada is saying that simply by appreciating the pastimes of the Lord with his devotees, one can make spiritual advancement. In other words, if by taking part in Krishna Katha, by discussing Krishna's wonderful pastimes with his devotees, the hearer is able to make spiritual advancement. В комментарии Шрила Прабхупада говорит, что просто по достоинству оценивая вот эти взаимоотношения Господа с его преданными, человек уже способен совершить прогресс. То есть просто, иными словами, просто внимательно слушая и восхищаясь этими взаимоотношениями, описаниями этих взаимоотношений Кришна Катха, человек уже может достичь прогресса. So the Pandavas sacrificed everything for the Lord, and the Lord reciprocated. Итак, пандавы пожертвовали всем ради Господа, и Господь ответил соответственно. So similarly, when we as aspiring devotees also sacrifice everything to the Lord will also reciprocate in the same degree of same proportion. Подобно этому, если мы будем стремиться предаться Господу, пожертвовать для Него всем, то Господь ответит и нам в той же пропорции, соответственно. You can't surrender to the Lord 20% and expect 100% reciprocation from the Lord. Невозможно, предаваясь Господу на 20%, рассчитывать на то, что Он ответит на все 100%. Krishna reciprocates in proportion to our surrender, and that has been clearly stated again and again. Кришна отвечает взаимностью в зависимости от нашей преданности Ему, и об этом ясно, недвусмысленно говорится опять и опять. Surrendering to Krishna becomes easier once you are convinced about the philosophy that Krishna is presenting in the scriptures. Предаться, вручить себя Кришне легче, когда у вас уже появляется убеждение, уверенность в правильности той философии, которую Кришна излагает в шастрах. By regularly hearing the Srimad Bhagavatam, all that is inauspicious in the heart is destroyed, and loving devotional service unto the Lord is established. Because as we regularly hear the Bhagavatam, we remind ourselves of the importance of serving the Lord, and that will give us the determination to take to the path of bhakti. Как говорится, посредством постоянного, регулярного слушания Шримад Бхагаватам, все, что неблагоприятно в сердце, уничтожается, и вместо этого в сердце устанавливается любовное преданное служение Господу. То есть, благодаря слушанию Бхагаватам мы вновь и вновь напоминаем себе о важности преданного служения. И таким образом у нас, значит, это служение устанавливается в сердце. Therefore, Rupa Goswami has given us the process of Vaidhi Bhakti. Vaidhi Bhakti means the execution of devotion by following rules and regulations. And as we execute the process of Vaidhi Bhakti, ultimately you realize Raghunuga Bhakti, or the stage of spontaneous love for God. But that stage can be achieved only after we have followed the rules and regulations rigidly for a period of time. Итак, Шрила Рупа Госвами оставил нам вот этот процесс Вайдхи Бхакти, то есть преданного служения, исполняемого согласно правилам и предписаниям, посредством которого с течением времени можно достигнуть Рагануга Бхакти, то есть спонтанного, любовно преданного служения Господу. Но для этого совершенно необходимо какое-то время строго следовать этим всем правилам и предписаниям Вайдхи Бхакти. So just like the small child is always dependent on the Lord, the devotee is also dependent upon the Lord. And the Lord reciprocates as the devotee surrenders to Him. And this Krishna conscious movement is designed to convince us that since we have to surrender, why not surrender to the Supreme Lord, as this is the instruction of the Lord and the mission of human life. Маленький ребенок всегда зависит от своих родителей. Подобно этому и преданный всегда зависит от Господа. И все движение сознания Кришны как раз направлено на то, чтобы убедить нас, что раз уж нам так или иначе приходится от кого-то зависеть, кому-то предаваться, то почему бы не предаться Господу? И в этом
как раз таким образом мы как раз достигнем исполнения миссии человеческой жизни, достигнем цели человеческой жизни. In the execution of devotional service, we should always remember Chaitanya Mahaprabhu's advice that we accept everything favorable for spiritual advancement and we reject everything unfavorable for spiritual advancement. Исполняя преданное служение, мы всегда должны помнить указания Господа Чайтаньи Махапрабху о том, что в процессе исполнения служения мы должны принимать все, что благоприятствует духовному продвижению, и отвергать все, что ему препятствует, не благоприятствует. So it is favorable for spiritual advancement to hear about Krishna Katha. Духовному продвижению, несомненно, благоприятствует слушание Кришна Катха. And unfavorable for spiritual advancement is prajalpa. Не благоприятствует духовному продвижению праджалпа. So just like Parikshit Maharaj is getting more and more attached to the Lord by hearing the wonderful pastimes of the Lord and the devotees, similarly, as we hear Krishna Katha more and more, we will also get more and more attached to the Lord. Итак, Махараджа Парикшит, привязанность Махараджа Парикшита к лотосным стопам Господа все усиливалась в зависимости от того, чем больше он слушал о деяниях Господа и взаимоотношениях Господа с его преданными. Подобно этому и наша привязанность к Господу будет усиливаться по мере того, как мы будем слушать о его деяниях. One last point that is stated in this verse which should be recognized is that the Lord appears and serves his devotee out of his causeless mercy. Causeless mercy means that you get something without feeling qualified to get it. Один такой последний момент, который нужно подчеркнуть, о котором говорится в этом стихе, это то, что Господь, так сказать, вступает во взаимоотношения со своим преданным по своей беспричинной милости, то есть оказывает беспричинную милость своему преданному. Беспричинная милость предполагает, что мы на самом деле не квалифицированы для того, чтобы ее получить. So the devotee never feels that in exchange for my devotion or service that I'm doing, I should be entitled to this reciprocation. But the Lord, out of His own causeless mercy, reciprocates with the devotee. Это означает, что преданный никогда не должен думать, что Господь вступает в эти взаимоотношения с ним благодаря служению, оказанному им. Наоборот, преданный всегда должен чувствовать, что вот этот ответ взаимностью Господа исходит из беспричинной Его милости. So we should meditate on these wonderful pastimes and thereby increase our attachment to the Lord. Так что мы должны медитировать на эти чудесные игры Господа и таким образом увеличивать свою привязанность к Нему. Hare Krishna. Hare Krishna. Вопрос? Should he open or close? Little bit open. Yeah. What is familiarity and how it develops in the interrelationship between devotees and what can be the results of that familiarity? Well, familiarity means you begin to take the other devotee, especially familiarity with senior devotees. That is more important. That you see a senior devotee with you all the time and then you begin to treat him like an ordinary devotee and you lose respect for him. Особенно это важно упомянуть об этом в отношении старших преданных. Фамильярность в отношении старших преданных означает, что если вы постоянно общаетесь с ним, постоянно видите его, то вы забываете о том, что он старший, начинаете обращаться с ним как с обычным преданным и теряете уважение к нему. There is a statement in English, familiarity breeds contempt. That means you may be serving a very exalted personality, but then you're serving him, and because of that, you just think, oh, he's an ordinary man, and then you become critical of him. На английском есть поговорка, что от фамильярности развивается пренебрежение.
Имеется в виду то, что вот вы можете, если вы служите какому-то возвышенному преданному, то от того, что у вас такое близкое служение к нему, с течением времени вы теряете, то есть вы начинаете думать его, считать его таким обычным, и у вас появляется критическое отношение к нему. We saw this happen even in the case of Srila Prabhupada. Many times, sometimes Prabhupada would have servants who would be serving him all the time. Then after some time they would begin to think of Prabhupada as an ordinary man, and gradually they all fell in Maya. Такие случаи были со Шрилой Прабхупадой. Мы видели, что Шриле Прабхупаде служили разные слуги, и поскольку они служили ему так близко, то с течением времени они стали считать его обычным человеком. Потом они падали в Майю. So one has to be very careful in Vaishnava dealings, so that we doesn't become so familiar even with another devotee to become disrespectful to the devotee. Так что мы должны всегда быть очень внимательны в отношениях с вайшнавами и всегда следить за тем, что в отношениях с другими вайшнавами мы не стали бы непочтительными. Okay. Вчера мы говорили о том, что Кришна, он одинаково относится ко всем живым существам. Он как солнце льет свою милость всем одинаково. И сегодня мы говорим о том, что тот, кто служит Кришне, тот получает его как слугу. Как правильно понимать? Ведь на самом деле Кришна уже является слугой, просто мы должны быть к нему преданными. Как бы правильно понимать? He says that yesterday it was that Krishna is equal to everyone. He gives his mercy to everyone and equal, like a son. Yes. Today we see that only his devotees get him as a servant, like that. He serves. So. Okay. I understand. There is no contradiction between what was said yesterday and what was said today. Разумеется, противоречия между тем, что говорилось вчера, и тем, что говорилось сегодня, нет. Krishna is equal to everyone, but still he's more dependent, he's more protective of those who are completely surrendered to him. Just like a father may be equal to all his children, but still the father is more disposed towards the youngest child, because the youngest child is more dependent upon the father. Кришна одинаково относится ко всем, но, разумеется, он проявляет большую заботу о тех, которые в большей степени зависят от него, подобно тому, как отец, например, он может ко всем своим детям относиться одинаково. Но, тем не менее, к своему самому младшему ребенку он будет проявлять больше заботы, больше опеки, потому что тот в большей степени зависит от него. Yeah. We should experience constant enthusiasm. So how can we achieve that enthusiasm? How do you achieve constant enthusiasm? May appear difficult, but actually it is not difficult. Достичь, может казаться, что трудно достичь этого постоянного энтузиазма, но на самом деле это не трудно. There is a very good chance that if you chant your rounds every morning attentively, have a good sadhana, read 1 hour a day, then you'll always be enthusiastic. Если вы будете повторять свои круги утром, будете, так сказать, хорошо проводить садхану и по меньшей мере час в день читать, то шансы весьма велики, то есть весьма велика уверенность в том, что у вас будет всегда энтузиазм. Be engaged all the time in serving Krishna. An idle brain is the devil's workshop. And if you're busy serving all the time, then enthusiasm will develop. И постоянно будьте все время заняты служением Господу, потому что, как говорится, незанятый ум, праздный ум – это мастерская дьявола. Так что, если вы будете постоянно заняты служением Господу, то энтузиазм появится. Lack of enthusiasm is due to identification with the body and the mind. Недостаток энтузиазма испытывается тогда, когда мы отождествляем себя с умом и телом. Instead of listening to Krishna and his pure devotees, we begin to listen to the mind. Когда мы начинаем слушать своего ума вместо того, чтобы слушали чистых преданных Кришны.
And then you lose your enthusiasm. Тогда энтузиазм теряется. So you must recognize your mind is your enemy number one. Так что нужно признать, так сказать, понять, что наш ум – это наш первейший враг. When your mind becomes controlled, then it will become your friend. Right now it's your enemy. А ум становится другом только тогда, когда вы управляете им, а теперь он наш враг. Yeah. Yes. Banana. How can the unconscious, not really conscious devotional selves purify? To what extent can a devotee think that simply by serving Krishna he will return back to him without studying much philosophy like that? Without studying much philosophy. Of course we want people... Of course, Prabhupada wanted everybody to study the philosophy. That's why he wrote these books. Разумеется, Шрила Прабхупада хотел, чтобы все изучали эту философию, именно поэтому он написал свои книги. Prabhupada often used to say that if you go out to distribute these books and somebody will ask you what's inside these books and you say, I don't know, it won't look good. Шрила Прабхупада часто говорил, что если вы идете на распространение, и кто-то вас спрашивает, а о чем эти книги, что у них, и вы говорите, я не знаю, то это не очень хорошо. As you read and serve, your faith and determination will become stronger. По мере того, как вы будете читать и служить, ваша вера и решимость будут все возрастать. So we should all endeavor to read and serve, and that will make our faith stronger. Так что мы все должны стараться читать и служить, и тогда наша вера будет становиться более стойкой. However, devotional service is so powerful. Jnana Sukriti, Jnana Sukriti, Ajnana Sukriti. Jnana Sukriti means when you serve, knowing that you will get some benefit in exchange for this service. Ajnana Sukriti means that you serve even without knowing that you'll get the benefit. But because you've done that service, you'll get the benefit. В преданном служении существуют вот эти два понятия гьяна сукрити и агьяна сукрити. Гьяна сукрити означает, что вы исполняете какое-то служение, понимая, что, так сказать, взамен получите какое-то благо. Агьяна сукрити – это когда вы исполняете служение, не зная о том, что получите какое-то благо, но все равно вы его получаете, потому что преданное служение настолько могущественно. Just like when you go on book distribution, many people who buy these books, they don't know that by buying these books they're going to get spiritual benefit. Some may buy these books because they want to learn philosophy or whatever the reason may be. But anybody who takes these books, he is actually rendering devotional service, Agyata Sukriti. Когда, например, вы идете на распространение книг, то многие из тех, которые покупают их, не понимают, что они, так сказать, они не относятся к этому как к преданному служению, они не думают, что получат духовное благо, а некоторые просто хотят изучать философию или что-нибудь в этом роде. Но, тем не менее, они получают это благо, потому что они несознательно вступают в процесс преданного служения, то есть именно совершают агьята сукриты. What should be our attitude towards different religions and mundane sciences? Well, our attitude towards different religions, our attitude towards everybody should be to always speak the truth. Наше отношение вообще ко всем должно быть таким. Мы всегда должны говорить истину. We should tell them what is the real meaning of religion. Мы должны им объяснить, каково на самом деле значение религии. A devotee is never scared of speaking the truth, though he speaks it in a palatable manner. Преданный никогда не боится высказать истину, хотя он старается ее говорить так, чтобы было приятно услышать. And towards scientists, we should also tell them, if you're a scientist, then prove that God exists. А ученым можно сказать, если уж вы ученый, то докажите, что Бог существует. And prove that nothing exists without God. И докажите, что без Бога не существует ничего. Говорите, что
рука или нога может двигаться только потому, что полубоги контролируют этот процесс. И в то же время говорится, что Господь Кришна именно Вишикеш, то есть властитель чувств. То есть вопрос, каким образом полубоги контролируют наши чувства, и каким образом Господь является этими чувствами. As it is said, our hands or legs move only because they are controlling demigods who are performing those activities. On the other hand, it's said that Lord is named Rishikesh, which also means that he is the master of our senses. So, what is the way that the demigods control the activities of our senses, and what is the way that the Lord does? Everything the demigods do is under the direction of the Supreme Lord. So ultimately everything is controlled by Krishna. Все, что делают полубоги, тоже находится под, так сказать, контролем Всевышнего Господа. Так что в конечном счете все зависит именно от Него. The devotee is directly under the control of the Lord. Преданный находится под непосредственным руководством или контролем Господа. So there's no contradiction. Yeah. No. In which way? Yeah, in which way they are controlling our senses. Oh, the demigods? Demigods and Lord. The demigods give you the ability, just like the sun gives you sunshine, the moonshine, the air. They give you all the facilities. As a result of it, you can move, act, think. Yes. Пояснение, что полубоги дают вот эту возможность, способность двигаться, например, видеть и так далее, подобно тому, как они дают солнечный свет или там воздух, еще что-то. Maybe the Sankirtan devotees can go to get the prasad ready or something. There are a lot of questions, so a lot of since a lot of visiting devotees here also, maybe the Moscow devotees, so I don't want to upset their schedule, the Sankirtan devotees can go for prasad if they have to, because I'll take on some more questions. Yeah? Prasadam is taken here. Oh, prasad's taken here? Yeah. Okay. Okay. So, I'm going to finish in 2 minutes. Yes. Yes. So you can tell Ruski that the Moscow Sankirtan devotees can go and start. Преданные Санкиртаны Москвы могут идти принимать просад, и Махарадж еще пару минут ответит здесь на вопросы для других. Но преданные Санкиртаны могут уходить. Yeah. Many visitors have questions. Yes. Понятно. As it was said that Lord Mahaprabhu's words that he wants devotional service birth after birth. So how should we understand this birth after birth, since in the process of devotional service we are supposed to achieve liberation? So how it happens that the devotee still remains to serve birth after birth? Well, the point is this, that even though liberation is guaranteed, the devotee is not counting on being liberated. So he is ready to take millions of births as long as he can engage in service to Krishna. Один из аспектов таков, что хотя освобождение гарантируется в процессе преданного служения, но преданный на это не рассчитывает. То есть он готов служить Господу и дальше в течение миллионов рождений. Okay. То есть начинать с нуля вы имеете в виду? He wants to specify, does that mean that if the devotee is taking his birth again, does it mean that he will start from some 0 point, or will he
just go on with his service, continue. Oh, he'll go on with his service. He's not going to start at 0 point. If he starts at 0 point, that means devotional service has been wasted. Нет, разумеется, он продолжит свое преданное служение, ему не придется начинать все сначала, с нуля. А если бы ему приходилось начинать с нуля, это означало бы, что его предыдущее служение бессмысленно. Ну, то есть просто пустая трата времени. Не занимаясь преданным служением. If one has knowledge and renunciation, but does not engage himself in devotional service, can he achieve love of God? You can't have no renunciation if you don't develop love of God. Impossible. Невозможно достичь отречения, если вы не развиваете любовь к Богу. Если у вас нет любви к Богу, это невозможно. Just like in India, you may meet a lot of people who have a lot of Sanskrit knowledge, who know the whole Bhagavad Gita by heart, but they have no renunciation. They will even smoke, drink chai, and do so many nonsense things. Например, в Индии вы можете увидеть множество людей, которые обладают большими знаниями там санскрита и писаний, но тем не менее вы увидите, что отречения у них нет. Они могут курить, пить чай и так далее, делать всякие глупости. So you can't have renunciation unless you engage in service to God. Так что достичь отречения невозможно, если у вас нет служения Богу и любви к Нему. Okay. Yes, Оксана. Громче, пожалуйста, если... Yes, it was mentioned how Krishna killed Putana, and it's stated in this context that gopis were very happy about this, and they were thinking that they perhaps were performing some very pious activities in their previous lives, and as a result of these activities, Krishna was able to kill Putana. On the other hand, it was said that the devotee is always humble, he doesn't think himself to be the cause of anything that happens. So what was the situation or the state of consciousness of gopis that they were thinking in this way because they are supposed to be thinking what? They were considering themselves like the cause of Krishna's being able to kill Putana. That's what she said, that they were thinking that Krishna was able to kill Putana because of their performing some very pious activities previously. Mm-hmm. And since gopis are supposed to be the most advanced devotees, that means the most humble devotees, how should we understand their mentality? Why did they think like this? Actually, when Krishna killed the demon Putana, all his parents, the gopis, everyone present, they thought actually it was the will of the providence that Putana was saved, and he performed this heroic act. Putana was killed. When Putana was killed. Yes. Yeah, I see. Yeah. Okay. Yeah, I see. На самом деле, когда Путана была убита, то все и родители Кришны, и гопи, все стали думать, что в этом проявилась воля, так сказать, провидения, что Путана была убита, что совершился такой героический подвиг, так сказать. And the gopis and Krishna's parents, actually they all had tremendous affection for Krishna. Все гопи, родители Кришны, они все очень любили Кришну. Now, whenever these demons were killed, Krishna's relatives, of course, were always happy. In fact, they were always scared that Krishna may get killed by one of the various demons that was appearing over there from time to time.
И как каждый раз, как только погибал очередной демон, гопи и родители Кришны очень радовались тому, что это случилось, потому что они очень боялись, что какой-то из этих демонов, которые то и дело появлялись во Вриндаване, убьет или там нанесет какой-то вред Кришне. And the gopis feeling that their devotion was saving Krishna was more a feeling of affection rather than pride. И вот это ощущение гопи, что их преданность как бы спасает Кришну, скорее возникает от так сказать, от чувства любви, чем от чувства гордости. So it was more out of affection. То есть это чувство возникает больше от любви. Just like after Putana was killed, Krishna's mother chanted the Vishnu names for Krishna's protection. That was again out of affection. Как, например, после того, как Путана была убита, мать Кришны стала повторять имена Господа Вишну для защиты Кришны. Это тоже было вызвано в большей степени любовью. I don't know how long to go on because I know they have prasadam in this room and they have many. What should I do? Випана Пурандара. Прабху, что делать? Или его уже нет, да? Purandara нет, yes. Yeah. I'm going to finish in 2 minutes because devotees have to eat prasad in this room. Махарадж думает, что через пару минут придется закончить, потому что преданным нужно принимать прасад в этой же комнате. You can keep your questions for this evening. Вы можете оставить свои вопросы на вечер. I'll definitely give the Bhagavad Gita class starting at about 7:20, but if I'm free, I'll also give a class at 6 o'clock. But I'm not 100% sure. Махарадж говорит, что он непременно даст класс по Бхагавад-гите там в 7:30 или около того, но если у него будет время, то еще в 6 часов даст класс. Because I have to give a Bhaktivedanta Institute lecture this evening at 5 o'clock, so I don't know if that will finish by 6. Сегодня ему в 5 часов надо читать лекцию для Института Бхактивиданты, и он не уверен, что успеет вернуться сюда до 6. Okay, quickly, yeah. Потому что было 5000 лет до Вриндавана назад, почему там тоже существует рождение, и там старость, и так далее, даже смерть. Там же просто... Why did it happen 5,000 years ago down that birth, death also appeared to be existent there? Well, birth and death was existing because everybody who takes birth has to actually eventually leave. Even in Satya Yuga there was death, but in that Satya Yuga people were dying on their own free will. Смерть существовала, потому что каждый, кто рождается, должен и умереть. Это неизбежно. Это происходило даже в Сатья-югу. То есть те, кто родились, им приходится оставлять тела. And Krishna, by killing these demons, he becomes even more glorious. И к тому же Кришна, убивая демонов, прославляется еще больше. Krishna, when he appeared, he performed superhuman activities, which can never be equaled by anyone ever. Когда Кришна является, он совершает такие сверхчеловеческие действия, которым никто никогда не способен подражать. There's so many people today all over the world who claim they are God. So let them perform pastimes like Krishna did. Сейчас во всем мире так много людей, которые провозглашают себя Богом. Но пусть они попытаются сыграть в такие игры, как Господь Кришна. Okay, последний вопрос. That is not for long. Ума не хватит. А чтобы разуметь хаджи, наверное, талант. Это интересно.
вот вибрирует радость. He's a poet. Вибрирует слава. Since he's a complete newcomer here, and precisely, as much as he was listening, he got an impression that it's not possible to so to speak, to understand all the material existence. It's like too vast, and it's not possible, and maybe it's not enough. We won't have enough skills to understand Bhagavad Gita, no? But he says, if we cultivate our intelligence, do we need rituals for that? Of course, you're not a newcomer. That's my first point. I've been seeing you for years and years. Вы не, он говорит, вы не впервые здесь, я вас уже годами вижу. So you're an old comer. Так что вы So all you уже, have to do is just chant Tolka Paftare Hare Krishna. That's all. так что вы уже, так сказать, не новичок, далеко не новичок. Так что все, что вам нужно делать, это просто повторять Харе Кришна, петь Харе Кришна. You just keep coming to the programs like you do, and you will benefit. Don't worry. Просто продолжайте приходить на программы, как вы делаете сейчас, и вы получите от этого пользу. Не How many years беспокойтесь, have you been coming не for? сомневайтесь. Сколько лет вы уже приходите? Huh? I've been singing for 2-3 years. Is he? Newcomer? Okay, Hare Krishna. Maybe the rabbits. Maybe you're the brother or something. Maybe the rabbits who look like that. No, I've seen him. Гопал Кришна Госвами Yeah. Махарадж.